Привет всем! Давно не выходил видео, но решил я рассказать про вот эту печку, как я ее построил. Задумка была у меня уже давно здесь печку сделать. Только думал, как здесь болотистый грунт, так просто не построишь. Ну, здесь подумал, ну и решил сделать на плите. Плита уже была, принесли ее сюда, положили. Правда, под плитой я сделал дренаж еще, на всякий случай. Вот, принесли эту плиту, положили. Потом начал приносить сюда кирпичи. Ну, собрал понемногу по сусекам. Вот набрал где-то штук 250-300 где-то примерно. Но это надо, наверное, смотреть, подсчитывать. Пробовал, ну где-то около того. Вот, и здесь все это сделал. Думал, он зимой будет чему проваливаться. Нет, ничего не провалилось. Небольшой расчет сделал. В принципе, она давит всего лишь как человек давит своим давлением от площади своих ног на землю. Вот, и сейчас немного поподробнее расскажу. Здесь я сделал на арках, и она получилась в виде ножек таких. Здесь потому что еще можно дрова хранить, да и просто кирпичей не так много надо, как если делать все целиком. Размер у нее где-то высоту она 1,70 м. Да не метр, ну так и есть 1,70 м. В ширину она 1,10 м, в длину 1,20 м. Здесь, ой, покажу сейчас. Здесь 1,10 м, и вот так вот, если смотреть, то 1,20 м. Плита у нас сама метр квадратный. Так, пойдем дальше. Ну вот решил такую вот арку сделать. Ну, арка у нас получилась, в принципе, вот такая. Покажу, что там внутри делается. Вот. Размер у нее ширину 72-73 сантиметра где-то, а в длину 65. Ну, это для тех, кто решит все-таки делать такую печку, потому что вещь удобная. Высоту где-то полметра, 49-50 сантиметров где-то так. И вот решил еще одну такую задумку сделать. Здесь такое вот железо. Оно здесь для того, чтобы можно было делать как вроде на вертеле, запекать что-нибудь. Пока, правда, не пользовался. Вертел уже сделал. Даже сначала вертел сделал, потом печку сделал. Ну, тут у нас еще кочережка, инструменты небольшие. Вот. Здесь вот успели уже кирпич отколоть. Она, в принципе, эксплуатировалась почти что круглый год. Где-то месяца 2 зимой было накрыто и ничего с ней не делали. А так она, в принципе, здесь и не остывает практически. Вот, после того, как сделал арку здесь, я вот здесь оштукатурил глиной сначала. Потом положил решетку от кровати, от старой. Не знаю, чана, где она была. И зацементировал. Здесь он даже год подписал. 2020 год. Кладка. Вот труба здесь тоже есть. Такая задвижка. Кстати, очень удобно регулировать огонь. Такая вещь удобная. На самом деле. Закрыл, когда уже растоплено. И дрова горят медленно. Но они не тлеют, а горят. И получается очень экономно в этом смысле. Ну, где-то пол ведра дров, наверное, ну, минут 50 точно буду гореть. Я сам удивился, когда вот обычно костры жжешь, там положишь, там несколько минут все сгорело. А здесь оно и горит, как камин. Здесь можно вот так посидеть, понаблюдать на природу, посмотреть. Тут у нас весна поздняя. Такой поздней еще никогда не было. Сегодня 1 мая, а такое ощущение, как будто начало апреля. Еще могу добавить, что арки делать, в принципе, несложно. Можно какое-нибудь лишь железо положить и на него уже понемногу накладывать кирпичи. Я сначала вообще как делал?
У меня же ни чертежей, ничего. Я и даже и уровнем даже не пользовался. Вот как получилось, так получилось. Ничего. Старый кирпич, а ему уже лет, наверное, с какого он года? С начала 60-го года где-то. Где-то так. И вот ни чертежей, ничего не было. Просто начинаешь делать, положишь кирпичи. Сначала просто без раствора. Нравится, то я сначала положил, кружок вокруг пруда обошел, глянул со стороны, как он смотрится. Если нормально, начинаешь с раствором делать. Ну и дальше доходишь до арок, ложишь. Какой-нибудь лист железа сгинаешь. Ну, примерно нужно знать, какой там диаметр примерно предполагается делать. И потом кирпичи сверху накладываешь, смотришь, сколько помещаются этих кирпичей. Если нормально все, тогда начинаешь все разбираешь и начинаешь уже вместе с раствором делать. И вот таким образом я раз несколько собрал, разобрал, ну, чтобы делать потом с раствором. И вот получилось, вот как получилось. Вот такая она. Готовить в ней, кстати, очень удобно. Я уже и хлеб здесь пек, лаваши, ну, картошку с салом в фольге постоянно запекаем. Да и, в принципе, ну, хлеб уже тоже получился. Ну, вот так вот. Тут еще чем хорошо, это тем, что мангалы запретили, жечь нельзя костры. А вот про печку ничего не сказано, так что готовь себе на здоровье. Поэтому здесь место популярное. Здесь, да вот, посмотрите, здесь травинки нет, все вытоплено. И здесь кто только не приходит. Иногда даже приходит фотографируется на фоне печки. Ну, так вот. Вот сейчас покажу вам, что тут у нас делается. Такая вот у нас природа. У нас там запад. Часто оттуда ветер дует, и здесь все, ни комаров нету летом. Хоть ночью сиди, хоть вечером, в любую погоду здесь никогда их не бывает. Здесь все сдувает, а где ветер, там их не бывает. Вот у нас такая природа. Вот у нас ключик здесь. Потом, может, еще сниму видео подробнее про него. Тут, к сожалению, не снимал я видео, как я именно ее строил, потому что фотографии делал, а видео не снимал, потому что некуда было размещать. В ютубе я еще не был зарегистрирован, но вот так и получилось. Есть фотографии, сейчас я их буду выкладывать поэтапно, где там что как. Так что можно, в принципе, смотреть на фотографии, там ничего трудного нет, можно при желании все сделать. Вот я же сделал, первый раз в жизни делал. Вот так получилось. Буду рад, если кому понравится эта печка. И кто-то сделает себе такую же. Ну, тут самый главный смысл, то что мангалы нельзя жечь, а с печки спроса никакого. Огонь закрытый, поэтому всегда можно хоть днем и ночью, в любую погоду, круглый год. Зимой, правда, накрывал ее, потому что из-за разницы температуры нельзя будет ее эксплуатировать. А так она никогда, в принципе, у нас и не остывает. Постоянно кто-то топит. Ну, и хорошо, что так. Ну, такая вот печка получилась. Чуть не забыл сказать самое главное. Смотрите, если кто будет делать, сначала здесь делается все на цементе, вот, посуда. Потом здесь у меня углубление небольшое, ну сантиметров 15, может было сюда вниз. Здесь я все засыпал глиной, потому что здесь будет жаркая часть, костер, и от цемента и костер вещи несовместимые. Поэтому здесь надо сделать такую небольшую подушку из глины. После я положил, ну, вместе с кирпичами 15 сантиметров, ну, чуть меньше было. Потом положил шамотный кирпич, хотя можно любой здесь положить, он просто больше мне понравился, потому что он поровнее, чем вот этот старый. И здесь выложил из кирпича, из шамотного, поэтому здесь можно металл плавить, ничего, печка не разрушится. И вот эта вот часть, вся верхняя, топочная, она должна быть на глине. Раствор обычно там 1 к 3, 1 к 4. Чем больше песка, тем меньше трещин. Ну, я где-то 1 к 3 замешивал. Глина жирная будет.
из той же глины и сам кирпич вот этот сделал. Вот самое главное, в принципе. Так, пока что. С такой печкой никакие штрафы не страшные, можно что угодно делать. Так мы сидим обычно здесь. Природа, красота.